стремлюсь к тому, чтобы стать капитаном, конечно, а так просто практикант, вот и все. Обычный курсант КМРК. Я здесь всего 2 месяца буду находиться, ребята некоторые по 4. Вообще, что мне здесь нравится больше всего, так это смотреть на закат, когда стоишь вперед смотрящим. Это, наверное, единственное, что я никогда не разлюблю. Вот. Еще 2. Еще 1. Нет, вот сейчас 1. Всё. 1 удар — это полчаса, сдвоенный удар — это час, сдвоенный удар и еще 1 удар — это 1,5 часа. Ну так вот можно спокойно определять, сколько сейчас время. Руль — это вообще одна из самых лучших вахт здесь, по моему мнению. И стоять здесь на баке — это очень круто. Еще я люблю общаться с теми, кто старше меня. У меня было когда лет 7, по-моему. У меня был хороший знакомый вот, на тот момент, ему было 18, и я так всегда выбегал на улицу, искал его, вот, и докапывал его какими-то вопросами, расспрашивал о чем-то, он мне о чем-то рассказывал. Высоты боюсь. Туда сложно перебираться, но там очень красиво. Все кажется таким маленьким, и как будто бы можно вот так вот взять в руку, посмотреть со всех сторон, поставить обратно. Главное, чтобы не было вражды. Ну, из разряда того, что Крузенштерн и Седов, и там, что первый груз, что там второй, что там Фок всегда соперничают. А я этого вообще не хочу. Ну, то есть я люблю, когда все мирно, тихо, дружно, там каждый друг другу помогает. Человек такого настроя. Я точно знаю то, что я пойду еще раз матросом.